Индейцы называют его «тот, кто крадется» или «тот, кто со злым характером». Это животное вызывает трепет, страх и уважение всех, кто встретит его на пути. Ее называют самым свирепым животным на земле. Это росомаха, последняя животная легенда на земле. Мама, а кто такие росомахи? Это очень редкие звери, сынок, похожие на маленьких медвежат. Их осталось очень мало. Они сохранились лишь в глухой горной тайге, далеко на востоке нашей страны, и в лесотундре, подальше от людей. Но с одной росомахой произошла история, как раз связанная с людьми. Вот об этом мы прочитаем с тобой в книге Камиля Зиганшина «Возвращение росомахи». Пышка увидела, что с гребня отрога катится, вскипая белыми бурунами, ломая как спички деревья, снежный вал. Росомаха кинулась к логову, где находились детеныши, но вал уже успел накрыть долину многометровой толщей снега. У Пышки появилось новое потомство. Это Топ, маленький росомашонок. Он никогда не узнает, что его мать, попав в капкан и еле дотянув до норы, отдала свою жизнь, чтобы они с братом остались живы. А это охотовец Степан. Именно он спас малышей, росомашат. Для Топа он двуногий, хороший двуногий. Это тоже двуногий, по прозвищу Подкова. Но для Топа он первый враг. Почему? Лесные звери убивают, чтобы выжить. Двуногие убивают для развлечения или из спортивного интереса. Стреляя в зверей, мы стреляем в свои души. Насильно увезенному из родных мест Топу предстоит долгая дорога домой. Дни, недели, месяцы он упорно движется в сторону скалистых гор. После аварии вертолета выжил один Степан. Вокруг зимняя тайга, а до дома сотни верст. 7 спичек – цена жизни. Прощай, Топ, или до свидания. Приглашаю читателей погрузиться в необычный, первозданный и волнующий мир природы и понять его. Николай Дроздов, автор и ведущий телепередачи «В мире животных» о книге Камиля Зиганшина «Возвращение росомахи».